짧은 시간이지만 우리 인생 전체를 바꾸는 축복의 시간으로 역사하여 주옵소서. 말씀의 능력을 우리가 체험케 하여 주시옵소서. 홍해 앞에서 말씀을 받았던 모세처럼, 또 언약궤 옆에 누워있던 사무엘이 하나님의 음성을 들었던 것처럼 이 시간 우리가 그 음성을 듣게 하여 주시고 그 말씀의 현장에서 성취되는 주인공이 되게 하여 주옵소서. 하나님께 모든 영광 돌리며 그리스도이신 예수님의 이름으로 기도하옵나이다. 아멘. 오늘 본문은 예루살렘 성전 건물을 제자들이 보면서 감동하는 장면이고요. И сегодня местописание – это то местописание, где Господь говорит о храме. 예수님은 또 그 성전의 문제를 아주 간결하게 설명해 주는 이야기입니다. И это рассказ, когда Иисус очень четко говорит о проблеме храма. 우리가 신앙생활하는 동안에 반드시 정확히 알고 가야 될 게 교회에 관한 이야기입니다. И пока мы ведем верующий образ жизни, мы должны знать, что такая церковь. 많은 사람들이 교회에 대한 오해가 많아요. И у многих людей, они недопонимают, что такое 우리 церковь. 성도님들은 그런 일이 없겠습니다만은 많은 분들이 교회 하면은 선행과 복지를 위해서 있어야 되지 않느냐 이렇게 말하는 사람도 있습니다. И я думаю, что среди наших верующих нету таких людей, но многие люди думают, что церковь это место, где нужно делать доброе дело и делать волонтерство. 또 아니면 착하고 정직하고 성실한 사람들이 모이는 것이 교회 아니냐 이렇게 생각할 수 있습니다. Или также есть такие люди, которые думают, что это церковь, где собираются люди, личности и индивидуальности. 아니면 인격과 품성이 갖춰진 사람들이 모이는 것이 교회가 아니겠는가 이렇게 생각을 하거든요. Или также есть такие люди, которые думают, что церковь это то место, где нужно делать правильные дела. 교회에 대한 근본적인 이해를 좀 바로 해야 할 필요가 있어요. И очень важно понимать правильно. 학교는 왜 존재하죠? Почему же школа существует? 학교는요, 지식을 가리키고 인격을 도야시키기 위해서 세워진 것이 학교입니다. Школа была поставлена ради того, чтобы вырастить оттуда нормального ученика как личность. 군대는 또 왜 필요하죠? А та же армия, зачем она нужна? 군인을 훈련시키고 나라를 지키기 위해서 세워진 것이 군대죠. Армия это то место, где нужно воспитывать, 병원은요, а также больница. 병든 사람들을 치유하는 것이 병원입니다. Больница это то место, где лечатся люди, которые болеют. 이렇게 세상의 모든 기관들은 그 고유한 목적이 있어요. И у всех вот этих зданий есть цели. 그럼 교회는 왜 필요할까요? Тогда почему же нам нужна церковь? 교회는 죄인들이 예수 그리스도를 믿음으로 영혼을 구원받게 하는 것이 교회입니다. Церковь это то место, где люди, которые были грешниками, могут получить спасение. 이것은 교회를 세운 가장 중요한 목적이에요. И это самая важная цель. Почему же Бог построил? 물론 교회에서 복지도 하고 또 여러 가지 좋은 일을 할 수는 있습니다. Конечно же, в церкви мы можем делать хорошие дела и также заниматься волонтерством. 그러나 그건 교회의 목적은 아니에요. Но это не цель церкви. 목적은 영혼 구원에 있는 겁니다. Цель церкви – это спасение душ. 자, 그러면 영혼 구원은 어떻게 받는 걸까요? А если так, то как можно получить спасение? 그 많은 사람이 또 영혼 구원을 받는 방법을 오해하는 거예요. И многие люди также недопонимают, как можно получить спасение. 우리가 선행을 많이 하고 착하게 살면 구원받습니까? И разве мы, если будем заниматься добрыми делами, только так можем получить 이 спасение? 구원이라고 하는 것은 원죄를 해결받는 것이고 사단의 올무에서 빠져나오는 것이고 지옥에 가야 할 인생이 천국 가는 것을 구원이라고 하는 거거든요. Спасение – это тогда, когда ты был грешником и получил новую жизнь, и уже не в аду, а пойдешь в рай. 그러니까 이게 착하게 살면 그게 됩니까? И разве получится спасение, когда мы будем жить добрыми делами? 그렇지 않거든요. Это не так. 착한 것은 우리가 당연히 세상에 살면서 필요한 거지만 이것이 구원을 얻는 데는 필요하지 않습니다. Добрые дела, да, конечно, они важны в этом миру, но ради того, чтобы получить спасение, это не важно. 만약에 착하고 바르게 사는 것이 구원 얻는 조건이다. 그럼 교회는 필요 없는 겁니다. 그냥 알아서 착하게 살면 되는 거니까요. А если условия были бы то, что можно жить добрыми делами только так получить спасение, то тогда ничего не нужно было бы. 베드로전서 1장 9절에 분명히 말하고 있어요. И от 1 Петра 1:9 говорится: 믿음을 가져야 영혼을 구원받는 것이다. имея веру, можно получить спасение. 사도행전 4장 12절에서도 그 믿음의 대상은 또 뭐냐라고 설명하고 있어요. А также от Деяния 4:12 говорится, что же такое вера? 다른 어떤 누구를 믿어서 되는 게 아니다. 오직
딱 하나 예수 그리스도를 믿어야 구원 얻는다고 얘기하고 있어요. Говорится, что нельзя верить кому-то другому, нужно верить только в Иисуса Христа, только так можно получить спасение. 그래서 사도행전 16장 31절에도 분명히 말하고 있어요. А также Деяние 16:31 говорится. 주 예수를 믿어라 그리하면 너와 네 집이 구원을 얻으리라. Верь в Иисуса Христа, только так твоя семья получит спасение. 예수를 그리스도로 믿어야만 구원을 얻는 겁니다. Нужно верить только в Иисуса Христа, и только так можно получить спасение. 불신자가 누구죠? А кто такие неверующие? 이거를 믿지 않는 사람을 가리켜 우리는 불신자라고 하는 겁니다. Неверующие люди – это те люди, которые не верят в это. 뭘 예수 믿어야 구원받아. 그냥 착하게 살면 구원받지. 이런 사람을 우리는 전 불신자 이렇게 하는 겁니다. Люди, которые говорят, зачем нам верить в Христа, мы можем без Него, это люди, которые называются неверующими. 근데 이제 신앙인이라고 교회를 다니는데 이거를 안 믿는 사람이 있어요. А также есть верующие, которые посещают церковь, но не верят. 예를 들면 예수 믿어야 구원받는 게 아니고 다른 걸 믿어도 구원받을 수 있어라고 하는 사람들이 있거든요. Есть такие верующие, которые говорят, что можно верить в другое, и только можно также получить спасение. 이 사람을 가리켜 우리는 이단이라고 하는 겁니다. Смотря на такого человека, мы говорим ереси. 이단이 뭐냐? 예수를 믿지 않고 다른 걸 믿어서 구원받겠다고 하는 거예요. А кто такие ереси? Это те люди, которые не верят в Иисуса Христа и говорят, уверив в другого, мы можем получить спасение. 왜 우리가 신천지를 이단이라고 하는지 아세요? Почему же мы говорим, что Синчонджи – это ереси? 그 사람들은 이만희를 믿어야 구원받는다고 하기 때문에 그렇습니다. Потому что это те люди, которые говорят, что веря в имани, только так можно получить спасение. 뭐 왜 우리가 하나님의 교회를 이단이라고 하는지 아세요? Почему же мы говорим, что Божья Церковь – это ереси? 안상홍 씨를 믿어야 구원받는다고 하기 때문에 이단인 거예요. Потому что ереси они, потому что они верят в Ансанхунга. 특히 통일교를 왜 이단이라고 하지 А 않아요? также почему же мы, как другую религию, говорим, что ереси? 문선명이라는 사람을 믿어야 구원 얻는다고 하기 때문에 이단인 겁니다. Ереси они, потому что они верят только в Мунсонгмина. 사실 이 통일교에서 좋은 일 많이 합니다. И в этой религиозной организации они делают много добрых 그 дел. 사람들이 나쁜 일을 하기 때문에 이단이 아니고 구원의 내용을 다르게 알고 있기 때문에 이단이라고 Они 합니다. ереси не потому, что они делают плохие дела, а потому что они неправильно поняли, что такое 원래 спасение. 이단이란 말이야 한자 뜻이 이자가 다를 이자 그리고 단이 끝단자예요. Ересь это обозначает с китайского иероглифа другое. 끝이 다르다는 거거든요. Говорится, что конец другой. 어떻게 다르냐? И как же он? 예수 그리스도를 믿지 않는 걸 믿음을 가지고 구원 얻으려고 하니까 마지막에 가서 그들은 천국에 갈 수 없다. 그래서 이단이라는 거예요. Говорится, что они ереси, говорят, что даже не веря в Иисуса Христа можно попасть в рай. 그래서 이단의 가장 큰 비극은 뭐냐? 구원을 얻지 못한다는 거예요. И самая большая трагедия ереси это то, что они не могут получить спасение. 그래서 우리가 신천지에 있는 사람들한테 가서 이렇게 말해줄 때는 그 사람들이 나쁜 일을 하기 때문에 말해주는 게 아닙니다. И когда мы идем и говорим Синчонджи, что мы им учим, это не потому, что они делают плохие дела, 그 мы 사람들도 говорим им. 좋은 일 많이 해요. Они тоже очень много хороших дел делают. 문제는 그 이만희 씨를 믿어서는 구원 얻을 수 없으니까 그걸 믿으면 안 된다고 말해주는 겁니다. Проблема в том, что мы им идем и говорим, что нельзя верить только в имани, через него невозможно получить 자, спасение. 그럼 사이비는 뭘까요? А что такое неправильная также 이단과 религия? 사이비는 좀 달라요. Ереси и неправильная религия тоже другое. 사이비는 기독교를 빙자해서 악행을 일삼고 사기치는 사람들을 우린 사입이라고 하는 겁니다. Вот одна религиозная организация, те люди, которые обманывают. 방송에 나오는 가장 큰 사입 사람들은 대부분이 기독교를 빙자해가지고 나쁜 짓을 하고 다른 목적을 가지고 기독교를 내세우는 거예요. 이걸 우리는 사입이라고 하는 겁니다. И в основном есть, которые по телевизору выходят, люди, которые, обманывая людей, заводят. 그래서 우리는 사입이는 아예 상대조차 할 필요가 없는 거고요. И мы не должны с ними даже стоять 이 рядом. 사람들은 아예 사기꾼이니까. Потому что они все люди, которые врут. 그러나 우리가 고민하는 건 뭐냐면 예수 그리스도를 믿지 않고 구원 얻겠다고 하면서 착한 일 하고 있는 사람들은 안타까운 거예요. Но, смотря на таких людей, нам жалко люди, которые думают, что не веря в Иисуса Христа, можно получить спасение. 그래서 думают. 그분들에게 정확한 복음을 말해주는 게 우리의 사명입니다. И наше предназначение и миссия тоже, чтобы дать им знать правильное спасение. 저희 우리 여기 우편함에 계속 신천지 분들이 전도지를 넣어요. И в нашем почтовом ящике возле церкви каждый раз религия Синчонджи, они каждый раз нам кладут бумажку. 새 하늘과 새 땅 해놓고 계속 그 믿어야 된다고 하면서 그러는데 전부 다 이만희씨 믿으라는 얘기예요. Они говорят, что нужно верить и получить спасение, но они все верят только в человека Имани. 자, 이런 부분들을 올바르게 가르쳐 주는 것이 교회의 사명입니다. И предназначение церкви это то, чтобы здесь правильно учить. 자, 오늘 본문은 예루살렘 성전에 관련된 이야기예요. И сегодня местописание кафедры то, что храм Иерусалима. 오늘 본문을 보면서 예수님이 제자들과 이제 나눈 대화입니다. И сегодня местописание, когда Иисус разговаривает со своими учениками.
마태복음 24장 1절로 2절 내용하고 마가복음 13장 1절로 2절은 같은 내용이에요. И Матфея 24 глава с 1 по 2 стих, и от Марка 13 глава с 1 по 2 стих это одинаковое слово. 근데 마가복음 13장 1절로 2절이 조금 더 자세히 나와 있어요. Но от Марка четко говорится. 예, 거기에 보면은 제자들이 뭐라고 얘기하냐면 이 예루살렘 성전을 보면서 예수님께 야, 이 성전 너무 멋있죠? 이렇게 얘기하는 장면이에요. И это говорится, что ученики вышли из храма и сказали: учитель, посмотри, какие камни. 제자들이 뭐라고 하냐면 예수님께 이 돌들 보세요. 이 돌 어마어마합니다. 저 건물을 보세요. 얼마나 아름답습니까? 그리고 예루살렘 성전을 보고 감동하는 장면입니다. И это та сторона, когда ученики, смотря, говорят: смотрите, учитель, какие камни и какие здания. 그때 예수님께서 뭐라고 하냐면 너희는 보지를 못하고 있구나. 이렇게 얘기를 합니다. И тогда Иисус, смотря на учеников, сказал: вы не увидели сущность настоящую. 제자들이 보지 못하는 게 있었어요. И есть то, что не смогли увидеть ученики. 사실 영적인 부분에 보는 눈이 없었습니다. По правде, у них не было духовных глаз, которые могли бы увидеть. 어떤 면에서는요, 제자들은 사실은 보았는데 진실을 못 봤어요. В какой-то степени ученики увидели правду, но они не увидели реальность. 사실이 뭐죠? А что такое правда? 예루살렘 성전이 어마어마하게 아름다운 건 사실이에요. Правда — это то, что Иерусалимский храм был очень большим и красивым. 그러나 진실은 뭐냐? А реальность какова? 헤롯이 왜 그 성전을 지었는지 그 진실은 잘 몰랐어요. Они не знали, почему же царь Ирод построил этот храм. 여러분 헤롯 대왕이 누구냐면 이스라엘의 이제 왕이 된 사람입니다. Кто такой Ирод? Это и царь Ирод, который стал царем 그때 Израиля. 이스라엘은 로마의 식민지 국가였어요. Тогда, когда Израиль находился под 그러니까 Римом. 로마가 이스라엘을 통치해야 되는데 이스라엘 사람 중에 왕을 세우는 것보다는 다른 민족의 사람을 갖다 왕으로 세우는 게 통치하기 좋겠다 싶어서 지금으로 말하면 그 이두메 사람인데 이 사람이 그 요르단 사람입니다. 요르단 사람을 데려다가 이스라엘의 왕으로 세운 거예요. И тогда Рим должен быть управлять над Иерусалимом, между тем, чтобы иерусалимский человек становился царем, иорданский человек стал царем 쉽게 말하면 Иерусалима. 우리나라 임금을 일본 사람 데려다가 세운 거하고 똑같은 거예요. Если привести пример, как, например, японец станет царем Южной Кореи. 이게 헤롯은 자기가 이 나라의 왕이 됐는데 문제는 백성들이 자기를 좋아하지 않는 거죠. И царь Ирод, он стал царем в Иерусалиме, но его народ, они не любили его. 그래서 헤롯이 왕이 되자마자 제일 먼저 시작한 게 뭐냐? 이스라엘 사람들의 환심을 사기 위해서 성전을 재건한 거예요. И с того момента, когда Ирод стал царем, он начал строить сразу же храм. 그래서 이스라엘 사람들이 가장 좋아하고 가장 마음을 담고 그냥 늘 소망하는 게 뭐냐? 옛날에 솔로몬 왕 때 세웠던 그 성전처럼 아름답게 좀 해줬으면 좋겠다는 생각하니까 이 헤롯이 그럼 내가 해줄게. 그래서 헤롯이 성전을 재건하는 겁니다. И израильский народ, они мечтали, чтобы был такой же храм, как во времена Соломона, и поэтому царь Ирод сказал, что он построит храм для них. 헤롯은 누구냐면 예수님이 태어나기 전부터 이스라엘의 왕으로 이미 이렇게 통치하고 있던 사람이에요. И кто такой царь Ирод? Это тот человек, который до рождения Иисуса Христа уже царствовал. 이 헤롯이 누구냐? 예수님 처음에 태어났을 때 죽이려고 했던 사람이죠. И Ирод, он является тем человеком, который, когда родился Иисус, хотел его убить. 그래서 어린 예수가 태어났다고 할 때 동방 박사들한테 그 얘기 듣고 그 예수 죽여라. 그래가지고 이스라엘의 남자 아이 2살 이하는 다 죽이라고 했던 명령을 했던 게 이 헤롯 왕입니다. И царь Ирод, который приказал, что все дети, которые рождаются в то время, чтобы всех убили 근데 이 мальчиков. 헤롯 왕은 예수님이 4살 때쯤 죽어요. И царь Ирод, он умер. 그러니까 예루살렘 성전 건축을 시작하고 자기는 완공을 못하고 자기는 예수님이 4살 때쯤 되면 그 창자가 썩는 병으로 이 사람은 죽습니다. И когда Иисусу было 4 года, царь Ирод, он умер от болезни. 그리고 헤롯 왕의 아들 헤롯 아길레오라는 사람이 이 두 번째 왕이 돼요. И его сын, предшественник, он стал царем. 이 следующим. 아길레오가 아버지가 이렇게 시작했던 헤롯 성전을 계속 건축하는 겁니다. И сын царя Ирода, после его смерти отца, он достроил храм. 요한복음 2장 20절에 보니까 제자들이 성전을 보면서 정말 성전 너무 아름답죠 하고 그 얘기 나올 때 뭐라고 얘기냐면
46년째 지금 짓고 있다 이렇게 얘기해요. И от Иоанна 2.20 говорится, что какой же красивый храм. Иисус сказал, что 46-й год уже он строится. 원래 헤롯 성전은요 예수님 당시에 완공이 안 됩니다. И по правде, во времена Иисуса храм Ирода, он не был дворцом. 예수님이 십자가에 죽으신 이후에 거의 30년 이후에 완공이 돼요. И после того, после смерти Иисуса Христа, этот храм был достроен. 그러면 헤롯 성전이 총 몇 년간 지었냐? 83년간 지은 건물입니다. И это храм, который строили в течение 83 лет. 여러분 생각해 보세요. 건물 하나를 83년간 지었으면 얼마나 어마어마하게 졌겠어요. Попробуйте подумать, если 83 года строили храм, насколько она будет большая. 근데 왜 이렇게 거대하게 졌을까요? Тогда почему же он был таким большим? 딱 하나요. 정치적인 목적 때문에. Причина одна, чтобы управлять. 이스라엘 백성을 통치하는데 유용한 수단으로 성전을 건축한 게 헤롯 성전이란 말이에요. И храм Ирода это как инструмент, чтобы управлять над израильским народом. 여러분 그 외형은 어마어마했던 거예요. И она была очень большой. 헤롯이라는 사람이 원래 로마에 가서 성장했던 사람입니다. И царь Ирод это тот человек, который вырос в Риме. 그래서 로마의 건축 기술을 자세히 보고 온 사람이 이 헤롯 왕이에요. И царь Ирод тот человек, который учился архитектуре. 헤롯은 건축에 아주 천재적인 사람이었습니다. И он был очень умным человеком именно в строении. 지금도 이스라엘을 가면요, 헤롯이 세웠던 건물들, 헤롯이 만드는 수로들은 지금도 사용하고 있어요. И даже по сей день стоят те храмы, которые строил Ирод. 그러니까 이 헤롯이 얼마나 성전 건축을 거대하게 설계하고 시작했을지 우리는 상상이 가는 거예요. И мы даже не можем подумать, насколько же большим он построил этот храм. 근데 지금 그 예루살렘 성전은 흔적도 없죠. Но сейчас Иерусалимский храм это 근데 ничего 흔적은 딱 подобного. 하나 있어요. Есть только один. 그 기초돌만 남아 있어요. Стоит только первоначальный камень. 그 기초돌이 바로 통곡의 벽입니다. И это первоначальный камень, это стена 통곡의 плача. 벽을 가보면 그 위에 어떤 건물이 있었을까를 상상할 수가 있는 거예요. И придя именно впереди стена плача, мы можем увидеть это. 기초만 거의 10m가 됩니다. И даже просто основная составляет 10 그 метров. 거대한 기초를 놓고 그 위에다가 성전을 세웠으니까 얼마나 거대하게 세웠을까라는 건 상상이 가는 거예요. И мы уже начинаем представлять, насколько же храм очень большой. 이런 외모를 보고 제자들이 감동한 거예요. И смотря на такую величину, ученики, они запечатлелись. 이스라엘 전체 국토 중에 제일 아름다운 건물, 그러면 예루살렘 성전인 거예요. И Иерусалимский храм был тем храмом, который был самым красивым и самым большим. 거의 흰색 대리석으로 쫙 졌다고 И 얘기합니다. в основном он был белый. 그걸 보고 제자들이 스승님 어마어마하죠? 엄청나죠? 아름답죠? 이렇게 얘기한 И 거예요. смотря ученики на Иисуса, сказал: учитель, смотри, какие камни и какой храм. 그 예수님 뭐라 합니까? 너희는 보지를 못하느냐? 이래요. И что Иисус сказал, что вы не увидели? 내가 이르노니 돌 위에 돌 하나 남지 않고 이 성전은 무너질 것이다. Говорит, вот видишь, говорит, все великие здания, все это будет разрушено. 여러분 83년간 지어서 AD 64년에 완공된 이 성전은 딱 6년 후인 AD 70년에 완전 파괴돼 버려요. И этот храм строился в течение 83 лет, но после 70 лет он разрушился. 근데 정말 예수님이 예언 그대로요. 예루살렘 성전에 돌 하나 남지 않고 다 부서져 버렸어요. И как предсказание Иисуса, не осталось ни одного камня, и храм разрушился. 영적 사실을 보지 못했던 거죠. Потому что они не смогли увидеть духовную правду. 여러분 복음 없는 성전은 우상 신전과 같은 겁니다. И храм, в котором нет Евангелия, это как храм идолопоклонства. 예수님께서 마태복음 21장 12절로 13절에 뭐라고 얘기했죠? А что говорит Иисус от Матфея 21 глава? 너희들은 이렇게 성전을 거대하게 져놓고 이 안에서 장사를 하고 있구나. Что вы построили вот такой большой храм и внутри ведете торговлю. 여기서 너희들의 이익을 얻으려고만 하고 И 있구나. вы хотите себе получить какую-то пользу. 그러면서 강도의 소굴이 되었구나 이렇게 말합니다. И сказали, что они стали гневами чада. 거대하게 지어놓은 강도의 소굴이었던 거죠. И они стали теми людьми. 그래서 제자들은 이런 우상의 신전의 미래가 어떻게 될지를 전혀 몰랐던 거예요. И поэтому израильский народ они не знали. 이스라엘을 침공한 장군이 티투스 장군입니다. И есть такой генерал по имени Титус.
이 사람은 왕자였죠. 나중에 이 사람이 그 이스라엘을 침공하고 군대를 이끌고 옵니다. Он был принцем, но попозже он напал на израильский народ. 그 예루살렘 성전을 향해서 말합니다. 이스라엘 백성들이 저 성전을 보고 자꾸 애국심을 부추기니까 저 성전을 싹 없애버려라. И смотря израильский народ на этот храм, они восклицали, и этот генерал сказал, что нужно 이스라엘 уничтожить. 사람들의 자존심을 아예 없애버리는 방법을 생각한 거예요. И этот генерал думал способ, чтобы убрать все 뭐냐면 гордость. 예루살렘에 있는 그 돌들 다 뜯어가지고 저 도로를 깔으라 그랬어요. И сказал, вывиньте все камни из храма и постройте просто дорогу. 이스라엘에 가면요 로마 시대에 있던 군로가 있어요. 군사도로. 근데 그게 전부 다 포장돼 있어요. И если пойти сейчас в Израиль, есть дорога, где римские люди строили. 근데 재밌는 건 바닥에 깔려 있는 게 대리석으로 깔려 있어요. Но интересно, что там как кафель. 그게 다 예루살렘 성전 대리석을 쪼개가지고 바닥에 도로로 깔아버린 거예요. И это все камни, которые были у стен храма. 티투스 장군이 예수님의 예언을 성취한 거예요. И этот генерал Титус, он исполнил предсказание Иисуса. 남은 거는 기초돌만 남은 거예요. И все, что сейчас осталось, это только дорога. 하나님의 뜻과 무관하게 지어진 건물 의미가 없는 거죠. Храм, который был построен не по воле Божией, нету никакой пользы. 그래서 복음이 없는데 하나님의 뜻과 하나도 맞지 않는데 거대하고 화려한 모양 이것은 도리어 사람들에게 더 큰 죄를 짓게 하는 거예요. А если храм, где нету настоящего Евангелия, это как одевать на людей грех. 많은 사람들은 건물을 보고 거기서 И 감동하거든요. многие люди, смотря на здание, запечатлеваются. 제가 전에 이탈리아 가가지고 그 베드로 대성정 성당하고 바울 대성당을 보면서요, 진짜 입이 안 다물어지더라고요. И когда я был в Италии, я увидел большой такой храм Павла. 야, 어떻게 건물을 이렇게 어마어마하게 지을 수 있을까? И я подумал, насколько же можно было построить храм очень большим. 그러니까 베드로 대성당 첫 문을 딱 들었으면서 저 끝이 잘 안 보여요. 얼마나 큰지. И я зашел в дверь этого храма, конец он не был виден. 바울 대성당 가가지고는 더 놀랐어요. А также, идя в храм Павла, я еще сильнее 그 удивился. 거대한 성전 안에 돌기둥이 뭐 위에 뭐 몇 미터짜리 되는 거 이게 뭐 양쪽에 수십 개가 쫙 있는 거예요. И внутри этого храма очень много было столбов. 근데 거기에 관광객들만 있는 겁니다. Но внутри этого здания есть только туристы. 복음과 아무 상관없는 하나님의 뜻과 아무 상관없는 화려한 건물들. 이게 Просто- 무슨 의미가 있겠어요? И просто здания, которые никакого отношения не имеют с Богом. 그래서 주님은 이거는 무너져야 한다 이렇게 했던 거예요. Поэтому Господь говорит, что это должно разрушиться. 그럼 제자들이 정말 봐야 할 게 뭐였을까요? И что же должны были увидеть ученики на самом деле? 주님은 말합니다. 너희들이 정말 봐야 할 게 있다는 거예요. Господь говорит, у вас есть то, что вы должны увидеть. 진짜 교회의 본질을 봐야 한다는 거예요. Вы должны увидеть настоящую сущность церкви. 참된 교회의 출발은 어떻게 시작합니까? Истинный старт церкви это какой? 마태복음 16장 16절에서 19절의 말씀을 우리는 정말 깊이 있게 봐야 돼요. И мы должны очень глубоко увидеть местописание от Матфея 16, 16, 19. 베드로가 이렇게 얘기합니다. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. Петр говорит, ты Христос, Сын Бога Живого. 그때 예수님께서 말하기를 바요나 시몬아 네가 복이 있도다. 이 너희의 믿음의 고백의 반석 위에 내 교회가 세워질 것이다. И поэтому Иисус говорит, Симон же Петр, отвечая, говорит, что блажен ты, Симон, и на твоем камне я 참된 построю церковь. 교회는 올바른 신앙의 고백 위에 세워지는 교회입니다. И церковь, истинная церковь, это то место, где есть правильная вера. 그래서 교회 본질은 외형적인 규모가 아니고 그 내면의 영적인 신앙의 고백이 중요한 겁니다. И очень важно исповедь церкви внутри, и не только здание. 그래서 사도행전 5장 42절에 보면 초대교회 성도들이 어떻게 신앙생활을 했는지가 잘 보여요. И от Деяния 5:42 говорится о верующих ранней церкви. 우리가 신앙생활을 어떻게 하는 게 잘하는 걸까요? И какую мы должны верить, вести жизнь верующую? 그들이 날마다 성전에 있든지 집에 있든지 예수는 그리스도라고 가르치기와 전도하기를 그치지 아니하였느니라. И говорится, что и всякий день в храме и по домам не переставали учить и благовествовать об Иисусе 우리가 Христе. 날마다 고백할 게 있어요. И есть то, что мы должны каждый день исповедоваться. 날마다 가르칠 일이 있어요. И есть то, что
каждый день мы должны учиться. 날마다 전달할 게 있어요. И есть то, что каждый день мы должны передавать. 예수가 그리스도라는 비밀입니다. И это тайна, что Иисус является 이것을 Христом. 전하는 교회가 가장 올바른 교회요, 건강한 교회입니다. И здоровая церковь — это та церковь, которая говорит об этом. 올바른 교회는 5가지 특징이 있어요. А у правильной церкви есть 5 видов особенностей. 첫째는 생명 가진 자들의 모임입니다. Первое — это люди, которые имеют жизнь, собрание. 예수를 그리스도로 고백하는 내가 곧 교회인 겁니다. И я являюсь церковью, которая исповедует, что Иисус есть Христос. 예수 그리스도를 믿고 구원받은 그 성도 자신이 교회라니까요. И верующий человек является церковью, который верит в Иисуса 그래서 Христа. 생명을 가진 자들의 모임이 교회입니다. И церковь — это то место, где собираются люди, которые имеют жизнь. 많은 사람이 모여서 교회가 아니에요. И если даже много людей соберутся, это не церковь. 예수 그리스도를 믿지 않고도 사람들은 모일 수 있습니다. И не веря даже в Иисуса Христа, люди могут собираться. 두 번째는 생명을 전하는 자들의 모임입니다. И во-вторых, это собрание людей, которые говорят об этом. 생명을 가진 자는 이 생명을 말해줄 의무가 있어요. И есть причина, если я имею жизнь, я должен даже познать эту жизнь другому 이 человеку. 생명을 전하는 자들의 모임이 교회입니다. И церковь — это место, где такие люди собираются. 그리고 이 복음을 위해서 내 인생을 건 자들이 교회예요. И даже церковь — то место, где человек ставит жизнь свою на кон. 그리고 생명을 누리는 자들이 교회입니다. А также собрание людей, которые наслаждаются своей жизнью. 우리가 다른 것 때문에 행복한 게 아니에요. И мы не из-за другого счастливы. 예수 그리스도가 나의 구주가 되어서 그 안에 있는 그 은혜 때문에 우리는 행복해야 돼요. Мы должны быть счастливы из-за того, что Иисус Христос является моим искупителем, 그래서 정말 спасителем. 복음 때문에 행복한 사람들의 모임이 교회입니다. И поэтому люди, которые по правде из-за Евангелия счастливы, это церковь. 그래서 사도 바울이 표현했던 고백 중에 가장 자주 했던 게 뭐냐면 기쁘고 난 또한 기쁘다 이 말을 제일 많이 했어요. И среди исповедей апостола Павла он несколько раз говорит, что я рад и еще раз буду рад. 오늘 이 시간 구원받은 여러분들 행복한 날이 되길 주의 이름으로 И 축원합니다. меня Господь желает, чтобы вы, которые сейчас слушаете эту проповедь, чтобы для вас это стало счастливым 그리스도 днем. 때문에 행복해야 돼요. Вы 아멘. должны ради Иисуса Христа быть счастливы. 그리고 생명 살리는 자들의 모임이 교회입니다. И поэтому церковь — то место, где есть люди, которые оживотворяют. 많은 사람들은요 늘 불안해 살고 있어요. И многие люди сейчас живут именно находясь в беспокойстве. 염려 속에 살고 있어요. И живут в переживаниях. 걱정 속에 살고 И 있었어요. также живут в тоже переживаниях. 뭔가 늘 부족함을 느끼고 살고 있어요. И живут, но как будто им что-то не хватает. 이게 사단에게 잡혀 있는 인생이라서 그렇습니다. И это потому что жизнь, которая захвачена сатаной. 예수님이 뭐라고 얘기했죠? И что же Иисус сказал? 나를 아는 자는 네 가슴에서 생수가 흘러 넘칠 거라 그랬어요. И сказал человек, который знает меня, с его души будет выходить 이거 굉장히 вода. 시적인 표현이거든요. И это очень такое слово. 내 가슴에서 어떻게 물이 나옵니까? Как же с моей души может выходить 이거는 вода? 뭐냐면 마르지 않는 기쁨을 얘기하는 거예요. Это говорится о том радости, которая не засохнет. 마르지 않는 행복을 말한 거예요. Говорится о том счастье. 그리스도는 이렇게 얘기합니다. И Христос говорит так. 너희가 진리를 알지니 진리는 너희를 자유하게 할 것이다. И что, познаете ли вы истинно вас сделать истинным? 이것이 복음을 이 생명을 누리는 자의 모습인 거예요. И это сторона человека, которая наслаждается. 그리고 이것을 전하고 살리는 일을 해야 되는 И 겁니다. также нужно делать такое дело, как оживотворять людей. 왜 사람들이 그렇게 힘들어할까요? И почему же люди так, им трудно? 예수님께서 얘기하잖아요. 수고하고 무거운 짐진 자들아 다 내게로 오라. Иисус же говорит, труждающиеся и обременяющие, придите все ко мне. 사람들은 수고하고 무거운 짐 속에 헤매고 И 있습니다. многие люди сейчас живут, именно имея за собой тяжелый 그 груз. 수고하고 무거운 짐은 말로 표현할 수가 없어요. И невозможно даже объяснить словами, насколько это 너무나 тяжело. 다양하기 때문에 Потому что все они имеют разные проблемы. 그들에게 이것에서 빠져나오는 답을 말해주는 게 교회입니다. И церковь — это то место, где им дается такой ответ. 그러니까 교회 와서 걱정이 많다 그러면 지금 교회가 잘못되어 있는 거예요. А если, придя в церковь, говорят, что в церкви есть много переживаний, значит, 교회 неправильная 오면요 내 церковь. 모든 근심이 내려져야 돼요. Приходя в церковь, все мои переживания должны остаться. 어떻게 내려집니까? И как можно оставить? 그리스도를 아는 순간 자유함을 누리니까요. С того момента, когда познаете Иисуса Христа, вы начинаете себя чувствовать свободными. 그래서 교회는 하나님의 자녀들로 구성된 영적인 공동체입니다. Поэтому церковь — это духовное место, где собирается Божие чадо. 초대교회 성도들은 특히 데살로니가 후서를 보면 형제들아 형제들아 모든 표현을 형제들아 이렇게 하거든요. И верующие ранней церкви от 2 Фессалоникийцам говорят несколько раз «братья». 그거는 이제 오늘 말하면 브라더 이런 얘기입니다. И по сей день, если говорить, то это братья. 다른 말로 말하면 가족이란 얘기예요. А другими словами, семья. 우리의 가족 아무개야 이런 얘기거든요. Говорится, что наша вот такая-то семья. 왜 우리는 성도는 가족일까요? Почему верующие являются для нас
семьей. 갈라디아 4장 56절에 이렇게 말씀하고 있어요. От Галатам 4:56 говорится так. 너희가 아들임으로 하나님의 그 아들의 영을 우리 마음 가운데 보내셨으니 우리는 하나님을 아바 아버지라 부르느니라 이렇게 나와요. И мы зовем Отца нашего Отец Небесный. 우리가 하나님을 향하여 아버지라고 부르잖아요. И смотря на Господа, мы говорим Ему Отец. 여러분 중에 하나님 아저씨 이렇게 하는 사람은 없을 겁니다. И нету среди вас ни одного человека, который говорят, что дядя Бог. 그 제가 옛날에요 이런 영적인 세계가 믿어지지 않을 때 하나님께 아버지라고 한다는 게 너무 어색하더라고요. И до того, как я поверил в духовную в реальность, в духовный мир, мне было немножко неловко говорить Бога как 그냥 Отец. 하나님 하면 됐지 뭘 거기다가 아버지란 호칭을 왜 붙이게 했을까? 그 되게 낯설더라고요. И для меня было так неудобно говорить, можно же просто говорить Господь, Бог, 그리고 а не Отец. 막 이러잖아요. 하나님 아버지 이렇게 기도하는 사람 보면 웃긴 거예요. 아이고 그 집에 부모님한테나 저렇게 하지 어떻게 뭐 하나님한테 아버지라고. 아니 그렇게 이상해 느낌이 그렇더라니까 저는요. И мне было очень смешно, когда люди молились Бог Отец. Я думаю, можно же и дома своих родителей так звать. 근데 영적 세계를 알고 하나님이 나의 구원자시라는 게 이해되니까 하나님의 아버지 이게요 너무 자연스러워요. И после того, как я познал духовный мир, мне стало очень легко говорить о Боге как Бог Отец. 자연스러운 게 아니라 감격스럽습니다. И не только свободно, а очень 요한복음 1장 чувствительно. 12절에 뭐라고 얘기하죠? А что говорится от Иоанна 1:12? 영접하는 자 그의 이름을 믿는 자들에게 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨느니라. Тем, которые верующие во имя Его, дана власть быть чадами 내가 Божьими. 예수 그리스도를 영접하는 그 순간 나는 하나님의 자녀가 된 거예요. И с того момента, когда я принимаю Иисуса Христа в свое сердце, я становлюсь чадом 우리는 Божьим. 육신적으로는 육신의 부모가 있지만 영적으로는 그리스도를 믿는 순간 다시 태어나는 겁니다. И по плотскому у нас есть плотские родители, но когда мы рождаемся духовно заново, у нас есть новая жизнь. 그래서 사도 바울은 고린도전서 12장 12절로 31절에 교회의 성도를 가리켜서 하나의 몸이라고 표현하고 있는 И 거예요. от 1 Коринфянам 12 глава 12 по 31 стих говорится, что как церковь это как одно тело. 그리스도는 우리의 머리고 우리는 그의 모든 지체들이다. И Иисус Христос является нашей головой, а мы его как инструмент. 그러니까 우리 성도들은요 한 사람 한 사람이 너무너무 소중한 사람들인 И 거예요. поэтому верующие, они очень ценные люди. 초대교회 성도들은 그 성도들을 가리킬 때 여자는 자매라고 했고 남자는 형제라고 불렀던 이유가 여기 있습니다. И есть на это причина, как верующие ранней церкви назвали женщин как сестры, а мужчин как братья. 그래서 성도들 한 사람 한 사람을요 생명처럼 귀하게 여기라고 하는 것이 성경의 내용이에요. И в Библии говорится, что мы должны одного верующего всех почитать очень как за ценного человека. 그래서 교회의 그 축복을 우리는 반드시 누려야 할 줄로 И я 믿습니다. верю в то, что мы обязательно будем наслаждаться благословением церкви. 교회의 축복이 뭐죠? А что такое благословение церкви? 하나님을 아버지라 고백하는 영적 비밀을 아는 겁니다. И это то, что знать духовную тайну, исповедоваться Бога как 교회 Отец. 축복이 뭐지요? А что такое церковное благословение? 그리스도 안에서 주어지는 그 구원의 축복들을 누리며 사는 거예요. И это наслаждаясь, жить, благодарить о спасении. 그래서 오늘 우리는 분명하게 이 영적인 비밀을 알고 우리 오늘날 교회 축복을 우리가 새롭게 이해하고 누려야 할 줄로 И я 믿습니다. верю, что сегодня мы будем теперь начинать правильно понимать о церкви и начнем. 유대교는 왜 무너졌죠? Почему же религия иудеев разрушилась? 유대교는 저렇게 거대한 성전을 짓고 그렇게 많은 조직을 가지고 있었는데 유대교는 무너졌어요. Иудейская религия, они построили большой храм, но в конце концов все разрушилось. 초대교회가 결국 로마를 바꿉니다. И верующие ранней церкви в конце концов изменили Рим. 유대교회와 초대교회의 구체적인 차이점이 있었어요. И есть также различия религии иудеев и верующих ранней церкви. 유대교는요 건물 중심 교회예요. Иудея, религия это как строить только храм. 그래서 예루살렘에 거대한 성전 하나 져놓고 그것이 그들의 신앙의 그 목표였습니다. И их не была цель построить в Иерусалиме большой храм и ходить туда. 그러나 초대교회는 달랐어요. 곳곳에 교회를 세웠어요. Но верующие ранней церкви, они были другими, они в каждом месте ставили церковь. 초대교회는 현장 교회 중심이었습니다. А верующей ранней церкви была цель, центр, место действия. 유대교는 제사장 중심 교회예요. А религия иудеев это как центр первосвященников. 제사장이 예배를 다 대표해서 드리고 나머지 백성들은 그냥 구경하는 겁니다. Первосвященники, они дают богослужение, а народ просто слушает. 그러나 초대교회는 평신도 중심 교회였어요. Но верующие ранней церкви, они также ставили служителей. 사도행전 8장 5절에 보니까 빌립은 사마리에 내려가서 복음을 전합니다. И от Деяния 8.5 говорится, с Филиппа даже до Самарии они 이 говорили 사람은 об Евангелии. 평신도인데 현장 사역자예요. Они были просто верующими, но они были служителями на местах действия. 그래서 베드로전서 2장 9절에 뭐냐면 너희는 왕 같은 제사장이다. 그래요. И поэтому от 1 Петра говорится, что вы как
царственное священство. 우리는 하나님께서 우리 성도 한 사람 한 사람이 전부 다 영적 제사장의 역할을 할 수 있다라고 말하고 있는 거예요. Говорится, что каждый верующий человек может быть в роли первосвященника. 유대교회는 그게 없었어요. А у религии иудеев не было такого. 유대교는 제사장 중심이고 초대교회는 평신도 중심입니다. Иудейская религия это был центр первосвященников, а верующая ранней церкви центр 근데 이 초대교회가 бездействия. 세월이 가면서 중세교회가 되면서 다시 유대교처럼 제사장 중심교회로 바꾼 거예요. И после этого верующие ранней церкви они изменились еще по-большему. 그래서 사제 중심의 교회가 된 거예요. И поэтому стали больше. 가톨릭은 전부 다 신부 중심입니다. А в католической церкви в основном все как священники. там. 종교개혁을 하면서 다시 평신도 교회로 만든 거예요. Но они сделали это заново как церкви служителей. 장로교회라는 뜻이 뭔지 아십니까? А что такое пресвитерианская церковь? 평신도가 장로가 중심된 교회라는 뜻이에요. Это церковь, где пресвитеры являются центром. 현장의 모든 전도 운동을 하는 건 다 평신도가 해야 된다는 거예요. Говорится, что все пресвитера должны на местах действия служить. 사제들이 하는 것이 바로 유대교회의 전통이고 중세 타락한 교회의 모습이었습니다. А религия иудеев это та религия, которую в конце концов согрешили. 그리고 유대교회는 안식일 중심 교회예요. А также религия иудеев это как нужно почитать день субботний. 일주일 중한 토요일 딱 한 번 안식일 가서 드리는 것은 유대교회의 전통이에요. И традиция была иудеев религии, что среди недель именно в субботу нужно было 그러나 отдыхать. 초대교회는 그렇지 않았습니다. Но верующие ранней церкви они не были такими. 사도행전 2장 46절에 보니까 날마다 마음을 같이하여 성전에 모이기를 힘썼다 이렇게 나와요. И от Деяния 2:46 говорится, каждый день собираясь вместе душой они молились. 초대교회는 매일의 교회입니다. Ранняя церковь это церковь каждый день. 그래서 원래 이 중세 카톨릭 교회는요, 일주일에 딱 한 번밖에 안 모였어요. А католическая церковь и средневековая церковь это они только в неделю один раз 그런데 собирались. 종교개혁을 한 이후에 개신교는 계속 모였습니다. Но после того, как религия немножко изменилась, они начали каждый раз собираться. 요한 웨슬리 목사님은 구역을 만들어 가지고 매주 모이게 만들었어요. И один пастор, он сделал так, чтобы каждую неделю они собирались. 그 중에 전 세계에서 그래도 가장 한국 교회가요 많이 모이는 교회로 유명합니다. И все равно церкви Южной Кореи известны тем, что они очень часто собираются. 성경에도 나와요. 말세에는 모이기를 힘쓰지 않는다고요. И Библия говорит, что в последнюю эпоху люди не будут собираться. 모이기를 힘쓰지 않으면 교회는 무너집니다. А если не будут собираться, то и церковь разрушится. 그래서 어떤 이들과 같이 모이기를 패하는 자들처럼 하지 말라 이렇게 И 나와요. поэтому говорится, не делайте как другие люди. 여러분, 한국 교회는요 매일 모입니다. А церкви в Южной Корее, они каждый день собираются. 새벽마다 모이잖아요. И каждое буднее утро они собираются тоже. 우리 교회는 여러분이 하도 힘들어해가지고 방학을 주고 하지만 거의 일반 교회는 새벽마다 모여요. А наша церковь, так как вам тяжело, мы сейчас отдыхаем утреннюю молитву, но другие церкви, они каждый день ведут утреннюю молитву. 이게 평신도계 매일 교회입니다. И это церковь, которая должна быть каждый 그러면 день. 유대교회가 로마를 정복했나요? 아니면 매일 교회인 초대교회가 로마를 정복했나요? И кто же мог завоевать Рим? Ранняя церковь или религия иудеев? 결국 매일 교회인 로마 교회, 이게 초대교회가 저 강대국 로마 제국을 변화시킨 В 겁니다. конце концов, ранняя церковь, которая была каждый день, они смогли завоевать Рим. 자, 그러므로 우리가 이 시대 정말 복음으로 오직 복음으로 결론 내야 할 줄로 И 믿습니다. поэтому я верю, что в эту эпоху мы сможем сделать такое заключение только. 에스겔서 47장 1절로 12절에 보면 성전 문지방에서 흐르는 물이 가는 곳곳마다 생명을 살렸다라는 기록이 있어요. И от Иезекиила 47 главе с 1 по 12 стих говорится так. 교회의 말씀은 곧 모든 현장을 살리는 사명이 있는 줄로 믿습니다. И я верю в то, что в церкви Божье Слово это Слово, которое оживотворит место 성전 действия. 성전 문지방 밑에서 나오는 흐르는 물이란 얘기는 하나님의 말씀을 말하는 거예요. Что говорит, что вода, которая течет в храме, это говорится, что это Божье Слово. 저는 이게 그 안창호 선생님이 하신 말인 줄 알았더니 찾아보니까 김구 선생님이 하셨더라고요. Я думаю, что это говорил учитель Ан, на самом деле, оказывается, это сказал учитель Ким. 김구 선생님이라고 여러분 아시죠? И вы знаете такого учителя? 그분이 이런 얘기했습니다. 경찰서 10개를 만드는 것보다 예배당 하나를 세우는 게 훨씬 낫다. Он сказал, что чем построить 10 зданий полицейских, лучше построить один храм. 이것은 뭐냐면 영적으로 시대를 바꾸는 건 교회만 할 수 있다라는 И 거예요. это говорит о том, что духовное место может изменить одну эпоху. 여러분 한 명 도둑을 10명의 경찰이 잡기 어렵습니다. И очень тяжело, чтобы одного вора, даже 10 полицейских тяжело поймать. 말씀으로 이 시대를 바꿔놓으면 도둑이 만들어지지 않으니까 훨씬 나은 거죠. А если через слово изменить этого вора, то можно изменить 이 эту 얘기는 뭐죠? эпоху.
교회가 무너지면 시대에 재앙이 온다는 얘기예요. О чем это говорится? Если церковь разрушится, то и придут бедствия. 교회가 무너진 유럽 교회 보세요. Посмотрите в Европу, там церкви разрушились. 모슬렘이 와 다 장악했습니다. Потому что исламское государство все сейчас захватывают. 유럽 교회가 무너지고 난 이후에 유럽에는 지금요 완전 테러 난리도 아닙니다. И после того, как церкви Европы разрушились, сейчас там постоянно происходит терроризм. 미국 교회 어떻습니까? А церкви в Америке как? 미국 교회 무너지고 있으면서 미국에 일어나는 그 영적 문제 우리가 다 알고 있지 И мы 않습니까? сейчас знаем все духовные проблемы, которые есть в Америке. 교회가 무너지면 희망이 없어요. А если церкви разрушатся, то и нету надежды. 한국 사회에 저는 제가 시골에서 살았기 때문에 압니다. И я знаю, что такое социальность в Корее, потому что я жил в деревне 저희 когда-то. 고향이 충청남도 당진군 고대면 용돌이라는 시골이었어요. И я родился именно в другом месте. 제가 어렸을 때 본 모습입니다. И это когда я увидел с детства. 시골 사람들 다 겨울 되면요 막걸리 먹고 매일 뭡니까 그 방앗간이 모여가지고 도박만 하고 윷놀이 해가지고 도박하는 게 화도 치고 그래서 여름 내내 고생해서 번 돈 도박에서 다 날려. И каждую зиму люди в деревне собирались, они выпивали алкоголь и также играли азартные игры, тратили все деньги, которые заработали летом. 매일 싸워요. И каждый день ругались. 동네에서 매일 싸우는 거예요. И по районам они всегда дрались. 제가 어렸을 때 봤던 모습이에요. И это ихняя сторона, 근데 которую я с 그곳에 детства 교회가 видел. 어느 날 들어왔어요. Но в один день на том месте построилась 마을 церковь. 사람들이 교회 오는 거 너무 싫어해가지고 교회를 어디다 졌냐? 마을 저 멀리 여러분 아십니까? 죽은 사람 이렇게 상여집 옆에다가 교회를 세웠어요. И многие люди были против, чтобы по центре деревни построили церковь, поэтому построили на окраине, где живут вдовы. 왜? 그 교회 마을에 하지 말라고 하도 반대해가지고 상여집 옆에 그 조그만 그 밭에다가 교회가 조그맣게 세워졌었다니까요. И так как люди были против этой деревни, поэтому они построили на окраине. 근데 이 교회가 들어서고 나서요 동네가 변하기 시작하는. Но после того, как церковь становилась, район начал меняться. 막 말씀 듣고 은혜 받은 사람들이 나오기 시작해요. И начали выходить те люди, которые получали 어느 날 благодать. 보니까요 동네 들어간 입구 제일 높은 거기다 교회가 세워지더라고요. И в один день еще большой храм построили на этом 그러면서 месте. 마을에서요 도박이 없어지고 술 먹고 난동치는 거 없어지고 그런 게 싹 없어졌어요. И поэтому в один день уже не было такого, что люди выпивали или играли в азартные игры. 그 마을이요 진짜 범죄 없는 마을이 되더라고요. И этот район, деревня стала той деревней, где не было больше плохих дел. 제가 그걸 보면서 정말 교회는 있어야 되는 거구나. И смотря на это, я подумал, что церковь, она 그 어렸을 때 제가 должна 복음이 здесь 뭔지도 стоять. 모르면서 교회가 있으니까 동네가 너무 조용해지고 Даже если в детстве я не верил, я не знал Евангелия, все равно мне было хорошо, так как была церковь на районе. 김구 선생님 말이 맞구나. И я сказала, что то, что сказал учитель Ким, он был прав. 경찰서 10개를 세우는 것보다 예배당 하나 세우는 게 훨씬 낫구나. 이걸 알았어요. И я понял то, что лучше построить один храм, чем построить 10 зданий полицейских. 왜 사도 바울은 가는 곳곳마다 교회를 세운지 아십니까? И знаете ли вы, почему же апостол Павел, куда бы он ни шел, он строил храм? 이것이 그 시대의 희망이라고 봤기 때문에. Потому что он думал, что это надежда для этой эпохи. 교회는 영적인 등대와 같은 거예요. Потому что церковь это то место, как духовный столб. 길을 잃고 있는 사람들이 등대를 보면서 방향을 잡는 것처럼 예배당이 있어야 말씀이 선포되는 교회가 있어야 인생의 방향을 잡게 되는 줄 믿습니다. И я верю в то, что люди, которые потеряли свою дорогу жизни, они, придя в церковь, смогут ухватиться за свое новое направление. 말씀을 맺습니다. Я дам заключение. 오늘 이 시대에 우리의 최대의 응답이 바로 교회의 축복인 줄 И 믿습니다. я верю в то, что на этой эпохе наилучшее благословение это ответ церкви. 그래서 교회를 강하게 만들어야 돼요. И поэтому нужно очень крепкую церковь построить. 교회를 강하게 만든 건 내 자신이 강해져야 된다는 겁니다. Это говорится, что я сам должен стать сильным. 여러분 신앙인들이 영적으로 흔들림이 없어야 돼요. А у верующих они не должны духовно колебаться. 먼저 각인이 바뀌어야 됩니다. Вначале нужно изменить то, что запечатлилось. 거의 모든 사람들의 신앙이요 나 중심이에요. У всех людей, верующих, они центр себя 우리가 이런 становятся. 얘기합니다. 교회 다니는 사람들 왜 이렇게 이기적이냐? 그거는 지금 각인이 안 바뀌어서 그런 거예요. Мы говорим, почему же люди, которые ходят в церковь, они такие эгоисты? Это потому что они еще не изменили 우리가 свой 복음을 корень. 알면 알수록 나 중심이 아니라 하나님 중심으로 가야 됩니다. И с каждым разом мы должны быть не центром себя, а центром Бога. 하나님이 원하는 게 뭔지 그걸 찾아가는 거예요. 그 교회가 강해지는 거예요. И мы должны всегда находить, что же Бог желает, и это то, что церковь
становится крепким. 뿌리가 깊이 내려야 됩니다. И нужно очень глубоко пустить корни. 이 뿌리는 영적인 세계에 대한 믿음이에요. И это вера касаемо о духовном мире. 많은 사람들이 교회를 다니지만 영적인 건 사실 잘 안 믿어요. Многие люди, по правде, ходя в церковь, они не верят в духовный мир. 보호자, 시공간을 초월하는 하나님의 역사, 237의 빛 이런 말을 들을 때 여러분께 믿어지십니까? И когда вы слушаете Небесный престол, пространство через время и 237 стран, вы верите в это? 영적 사실에 대해서 우리 믿음이 뿌리가 내려져야 됩니다. И в нас должно это укорениться только духовное. 우리가 기도할 때 보호자의 축복이 임하는 걸 믿어야 돼요. И нужно верить тоже, когда мы молимся, Небесный престол снизосходит. 우리가 기도할 때 시공간을 초월하여 역사하시는 하나님의 능력을 믿어야 И 됩니다. даже когда мы молимся, должны верить то, что Бог через пространство 우리가 действует. 기도할 때 저 237 5천 종족의 복음이 들어간다는 걸 믿어야 돼요. И даже мы должны верить, когда молимся, что 237 стран действуют. 이 믿음이 뿌리를 내려야 됩니다. И эта вера должна пустить корни. 그리고 우리가 체질이 바뀌어야 돼요. И наша сущность, она должна измениться. 현장에 말씀 전하는 체질로 바뀌어야 돼요. И нужно, чтобы была такая сущность, которая на местах действия будете 어떤 면에서 내가 оживлять. 복음을 저 사람에게 말해줄까? 이거는 체질이 안 되면 잘 안 돼요. А если мы будем думать, хочу я ли этому человеку говорить об Евангелии, это значит, еще сущность не 막 изменилась. 의식해가지고 하는 거는 한계가 있어요. И есть даже грань, когда человек думает. 체질은 자연스럽게 되는 거예요. А эта сущность должна становиться на автомате. 어렸을 때 아이들한테 양치질 해라, 뭐 해라, 자꾸 그 체질을 만드는 거예요. Мы же с детства заставляем детей чистить зубы, это чтобы в них это все укоренилось. 어려서 운동 체질이 안 되니까 운동 잘 안 되더라고요. Потому что с детства я не занимался физкультурой, поэтому сейчас не 그러니까 могу. 운동해야지 하고 의식 가지고는 운동이 안 돼요. И нельзя думать в голове, нужно же заниматься, нужно, чтобы это укоренилось. 체질이 돼야 돼요. И нужно, чтобы это стало сущностью. 자연스럽게 돼야 돼요. Это должно быть на автомате. 내가 복음 전하는 증인이 체질화돼야 돼요. И то, что я благовестник, который говорит об Евангелии, это должно быть как на автомате. 어떤 환경에 가든 누구를 만나든지 이 사람에게 어떻게 복음 말할까 이런 생각이 들어야 돼요. И в какой бы вы на месте ни находились бы, вы должны всегда думать, что вам нужно проповедовать. 그리고 5 기초의 축복을 누려야 됩니다. И также нужно наслаждаться 5 основными вещами. 지금은 비대면 시대잖아요. И сейчас эта эпоха в онлайне. 언택트 시대라고 얘기를 하잖아요. И говорят, что это эпоха как онтекта. 옛날에는 직접 대면했지만 갈수록 비대면은 하는 게 많아지는 시대라고 합니다. И говорится, что это эпоха, что уже собираемся не в офлайне, как в онлайне. 저도 이 코로나만 안 터졌으면 지금 해외 여러 차례 갔을 텐데 해외 거의 한 번도 못 갔죠. И, наверное, если бы не корона, я бы уже побывал бы в многих местах на миссионерстве, но я ни разу еще не был. 대부분 영상으로만 만날 수밖에 없는 상황이었죠. И в основном мы встречаемся через 근데 онлайн. 초대교회가 비대면 시대에 가장 잘한 게 초대교회입니다. Но верующие ранней церкви, они очень хорошо вели такое служение в 하도 эпоху. 핍박을 많이 당했기 때문에 도망 다닐 수밖에 없었잖아요. Потому что они всегда получали гонения, поэтому они всегда были в 그래서 бегах. 그때 당시에 성도들이 곳곳에서 모여서 작은 모임의 말씀 운동을 펼쳤던 것이 초대교회 모습 아닙니까? И сторона ранней церкви, это они в каждом месте понемножку собирались. 그래서 마가다락방에 일어났던 그 모임처럼 곳곳에다 말씀 운동을 펼쳐야 돼요. И как действие в горнице Марка, нужно также действовать. 여러분 현장에 다락방을 열길 바랍니다. Я желаю, чтобы на ваших местах действий вы вели горницу. 그래서 이게 우리가 지금부터 언약을 잡으세요. 내가 만나는 모든 현장에 말씀 운동을 펼치겠다. И сейчас вы уже ухватитесь за завет, что кого бы я ни встречу, я буду говорить о Божьем Слове. 그리고 팀 사역은 여러 명 앉혀놓고 불가능합니다. 거의 1대1입니다. 팀 사역을 해야 돼요. А также ведите командное служение. 사람들이 생각이 대부분이 각인되어 있는 것이 나 중심이거든요. 그거를 하나님 중심, 하나님 계획 중심으로 바꿔주는 게 팀 사역입니다. И командное служение – это изменить человека, который является центром себя, чтобы он стал центром Бога. 그리고 우리 가정이 미션홈이 돼야 돼요. И поэтому наша семья должна стать как миссионерский дом. 루디아의 가정처럼 브리스 아굴라의 가정처럼요 미션홈이 돼야 돼요. Как дом Прескилы и Акилы, и как дом Лидии, наш дом тоже должен быть как миссионерский дом. 미션을 수행하고 미션을 줄 수 있는 가정이 돼야 돼요. Нужно, чтобы была такая семья, в котором дается миссия. 그래서 우리 가정이 작은 교회가 돼야 됩니다. И поэтому наша семья должна стать маленькой церковью. 그리고 하나 전문 사역이 열려져야 돼요. И также нужно, чтобы открылись двери служения 모든 профессиональных 직장 людей. 속에 보면 분명히 예비된 사람이 있거든요. Потому что во всех сферах и работах есть уже приготовленный человек. 내가 이 직장에 있는 거 우연이 아닙니다. И я не просто нахожусь сейчас на этой 거기에 работе. 분명히 복음 들을 자가 있을 거라고 확신해야 돼요. Потому что нужно быть уверенным, что на этом месте есть человек, который услышит Евангелие. 그것이 전문 사역의 문을 여는 겁니다. И это открыть двери
вере служение профессионализма. 그리고 지교회를 하셔야 됩니다. И поэтому нужно также делать поместную церковь. 지역마다 말씀이 들어야 할 사람들이 있거든요. Потому что в каждом регионе есть люди, которые хотят слушать Слово. 서울 갔다가 이렇게 오다 보면 경부고속도로 내려다 보면 수원 밑에 쭉 오면요. 뭐 평택부터 오산 이런 쭉 오잖아요. И когда мы с Сеула приезжаем в Чонань, есть несколько городов, через которые мы должны пройти. 그럼 막 어마어마하게 지금 막 아파트들이 들어서잖아요. И сейчас очень большие такие жилые комплексы строятся. 저것에 정말 교회가 이 복음 전하는 교회가 얼마나 있을까? 보면요. 되게 안타까워요. И мне очень жалко смотреть на то, что на этом месте сколько же есть церквей, которые говорят об Евангелии. 성도님들 한 분 한 분이 여러분이 현장의 교회 역할을 감당할 수 있기를 주의 이름으로 И 축원합니다. мне Господь пожелал, чтобы каждый верующий человек на ваших местах действия вы могли вести роль церкви. 그러면서 우리는 다섯들이 있는 교회를 앞으로 언약 속에 생각하고 있어야 И 됩니다. поэтому мы должны вперед задуматься как о завете, чтобы в церкви было 5 рамок. 다섯들이 있는 교회를 회복해야 돼요. И нужно восстановить церковь, в которой есть 5 рамок. 예루살렘 교회는요, 이 다섯들을 다 잃어버렸어요. Иерусалимская церковь, они утеряли это все. 이방인의 뜰을 완전히 장사꾼의 장소로 바꿔버렸어요. И церковь, которая была для странников, они изменили на торговлю. 아이들의 뜰이 아이들이 접근할 수 없도록 만들어버렸어요. Они сделали так, чтобы дети не смогли 이 приходить в 다섯들을 церковь. 회복해야 됩니다. И нужно восстановить эти 5 рамок. 불신자가 언제든지 올 수 있는 뜰을 만들어야 돼요. Нужно построить такую рамку, чтобы неверующий человек мог приходить сюда. 우리 영건이가 의정부 반석교회에 있다가 거기서 이제 평일날 학교 다니니까 신앙생활하다 이번에 최근에 내려왔잖아요. И наш один ремнант, он, так как учится в другом городе, он недавно приехал заново. 근데 의정부 반석교회 얘기를 저한테 살짝 간단하게 얘기하더라고요. И он мне немножко сказал о той церкви, в которой он ходил. 교회 땅이 굉장히 넓은데 그 성도님들이 거기에 그 교회 땅을 마을 사람들이 와서 좀 쉴 수 있는 공원처럼 만들면 좋겠다 해가지고 거기를 아름다운 정원을 꾸며놨대요. И так как церковь это большая земля, и они сказали, чтобы могли много людей приходить, они построили сад. 그랬더니 막 많은 이제 불신자들이 와서 쉬다 가고 이런 공원이 됐대요. И это стало тем местом, когда многие неверующие люди просто могут прийти и отдохнуть. 강북로에 보면 그 사랑교회인가 있습니다. И есть в другом регионе тоже одна 그 церковь. 교회도 그 교회 아주 오래된 교회예요. И это церковь, в которой уже много времени. 그러다 보니까 그 교회 출신들이 어렸을 때부터 교회를 나오다 이 사람들이 커가지고 지금 다 장년이 되고 그 지역 유지들이래요 대부분이. И в основном это те молодые люди, которые выросли и стали руководить 근데 그 церковью. 교회가 약간 좀 외진돼 있나 봐요. Но эта церковь находится тоже на окраине. 근데 그 어려서부터 교회를 다니다가 성장했으니까 이분들이 다 교회 나오는 건 아니겠죠. 그냥 마을 분들이 이제 옛날 교회 좀 다녔던 또 유치원도 오래된 유치원인가 봐요. 그 출신들이 이렇게 커서 어른인데 그 교회에 이런 요청을 했대요. И там уже люди деревни, которые с детства видели на эту церковь и росли, они сказали так. 우리 지역은 무슨 커피숍 하나 제대로 된 게 없어서 어디 가서 얘기 나눌 것도 없는데 교회에서 이런 거 해주면 안 돼요라고 얘기를 했다는 Они, 거예요. оказывается, попросили, что в нашем регионе нету ни одного кафетерия, давайте, может быть, внутри церкви сделаем. 그래서 그 사모님이 그 얘기 듣고 그러면 하면 되지. 그래가지고 지금 거기서 교회에서요 아예 한쪽 지역에다가 그 동네 사람들에서 커피숍을 만들었다는 거예요. И жена пастора сказала, конечно же, можно построить, и поэтому рядом с зданием ихней церкви они построили кафетерий. 동네 분들이 얼마나 좋아하는지 그냥 막 굉장히 많은 사람들이 찾아온대요. И насколько же людям это нравится, они каждый раз приходят туда. 이방인의 뜰이 회복돼야 됩니다. Нужно восстановить рамки странников. 불신자들이 마음껏 찾아올 수 있는 공간이 있어야 돼요. А также должно быть такое место, заведение, чтобы неверующие люди смогли приходить. 전 가끔 이렇게 좀 뭔가 생각할 때 있으면 이렇게 좌불상 가보면 너무 좋아요. И раньше, когда я хочу задуматься, я вот иду в храм. 좌불상 가면요 누구나 갈 수 있는 공간이에요. 그러니까 편안하게 앉아서 이렇게. 근데 뭔가 불신자들이 아무나 올 수 있는 여유가 있는 거예요. А этот храм Будды — это то место, где любой человек может приходить просто. 이방인의 뜰이 반드시 있어야 될 줄 믿습니다. Я верю в то, что рамки странников обязательно будут. у нас. 나그네 뜰이 있는 교회가 있어야 돼요. Также рамки для пришельцев, 사명자들이 иностранцев. 찾아왔을 때 편안하게 있다 갈 수 있는 그 공간이 있어야 돼요. И также должно быть такое место, чтобы могли люди спокойно приходить. 난 해외에서 사명을 감당하던 분들이 한국에 와서 훈련받고 싶을 때 부담 없이 와서 쉬었다 갈 수 있는 그런 공간이 있었으면 좋겠다 이런 생각합니다. И я думаю, что хорошо бы в нашей церкви было бы такое место, чтобы люди за границей могли приезжать сюда и получать духовное обучение. 경주에 가면은 경주 한빛교회라고 그 교회 4층에 그런 게스트하우스를 만들어 놨어요. И есть в городе в Кёнгджу есть церковь Хамбит, и там на 4-м этаже они построили такой 그 гестхаус. 병원 원장님이 장로님이니까 자기네 그 위에다가 아예
사명자들 왔다 쉬었다 갈 수 있는 게스트하우스를 쫙 И 만듭니다. пресвитер этой церкви является директором больницы, поэтому он смог построить там это. 여러분 지금부터 이걸 놓고 기도해야 됩니다. И начиная сейчас вы должны молиться об этом. 사명자들이 마음껏 왔다 쉬면서 훈련받고 갈 수 있는 거. И чтобы многие служители могли приезжать и отдыхать. 아이들의 뜰이 있어야 돼요. И также нужно построить рамки для детей. 천안의 저쪽에 어느 감리교, 제가 전에 감리교에 있었지 않았습니까? 그 목사님인데 그 교회를 제가 가보니까 그 교회가요, 이 지하에 딱 가니까 콘서트홀이 쫙 있는 게 교회 안에요. И я вот недавно побывала в методической церкви, я тоже раньше был в методической церкви, и я увидела, что там они построили концертный зал. 그리고 또 옆에 가보니까 거기에 농구장이 교회 안에 딱 있어요. А тоже внутри церкви есть также баскетбольная площадка. 그러니까 그 지하 콘서트 있지, 농구장 있지. 내가 교회 안에 그 다 있더라고요. 그래서 내가 보면서 그 목사님한테 물었어요. 참 이거 생각 잘하셨어요, 네 그랬어요. И 그랬더니 внутри этой церкви было много таких мест, поэтому я сказала пастору, что он хорошо подумал. 렘넌트들이 특히 청소년들이 너무 좋아한다는 거예요. И говорится, что ремнанты, они обожают это место. 렘넌트들이 마음껏 와서 훈련 받으시며 뛸 수 있는 현장이 만들어놔야 돼요. И также нужно построить в церкви такое место, чтобы многие ремнанты могли приходить и развлекаться. 체험의 뜰 있는 교회를 세워야 А 됩니다. также нужно построить церковь, где можно испытать. 저는 뭐 미국에 가서 본 적은 없는데 그 홀로코스트 그 유대인 학살 그 기념관을 가면 들어가서 보고 나올 때 막 가슴이 뛴다고 하잖아요. 그 유대인들은. И есть такое в Америке такое здание, когда иудеи туда заходят, они выходят, у них сердца горят. 저는 아르메니아 갔을 때 그 아르메니아 그러니까 학살 그 추모관이 있더라고요. И когда побывал в Армении, я был в таком музее, где все о войне. 제일 산 꼭대기 위에다가 이렇게 져놓고 뭐 꺼지지 않는 불을 해가지고 가스불로 하는 그런 추모관이 건설돼 있어요. И внутри этого здания есть на высоте как огонь, который всегда горит. 딱 갔더니 그 아르메니아 사람이 와서 안내를 딱 해주는 거예요. И я зашел туда, и армянин, он мне сделал такое, 내용이 повел 뭐냐? меня. 터키로부터 아르메니아가 학살을 당했던 그 대집단 학살 당했던 역사를 거기다가 다 해놓은 거예요. И это то событие, та история, когда Турция, они нападали на Армению, и много людей умерло. 아 이방인인 나도 이렇게 보고 나니까요 나올 때 내 터키 되게 좋아했는데 딱 나올 때 터키 이 나쁜 놈들이네 이 생각이 딱 들더라니까요. Даже я, который являюсь странником, побывав на этом месте, вышел, я подумал, что турки, они такие плохие люди. 내가 왜 이 Я так 얘기를 왜 подумал. 합니까? Почему я это говорю? 우리 후대들이요 전도가 뭔지 선교가 뭔지 알 수가 없어요 잘. Потому что сейчас наше поколение, они не понимают, что такое проповедование, что такое 와서 이렇게 миссионерство. 보고 아 선교가 이거고 전도가 이런 거구나 알 수 있는 그런 체험의 뜰 장소가 있어야 됩니다. Нужно построить такое здание, место, где могут молодые дети приходить и видеть это все. 선교의 역사를 쫙 해주는 것을 볼 수 있어야 돼요. И нужно, чтобы они могли увидеть историю миссионерства. 여러분 우리나라 초창기에 한국의 기독교인들이 얼마나 많이 와서 복음 전하다 순교하고 한 사람들 얼마나 많은지 아세요? И насколько же, знаете, много людей, которые приезжали с Америки, проповедуя, они умирали. 연세 세브란스 병원 가보셨습니까? И побывали ли вы в одной больнице? здесь? 세브란스 또 가면 그 원래 연세대 병원이 기독교에서 세운 거예요. И в основном больница Йонседе это место, где христиане построили. 초창기에 한국에 와서 그 알렌 선교사 이런 분들이 어떻게 우리나라의 의료를 해가지고 이런 대학까지 왔는지 이런 큰 대형 병원을 쭉 그림으로 벽에 쫙 역사가 기록되어 있어요. 이렇게 보면요. 야, 이 선교사들이 와서 정말 많은 일을 했구나. 이걸 감동하게 된다니까요. И в одной больнице есть на первом этаже вся история, как люди с Америки приезжали и миссионерствовали в нашей стране. 여러분 기독교가 우리나라에 와서 아무것도 안 한 건 줄 알고 오해하는데 이게 역사를 몰라서 그런 거예요. Люди думают, что вот они приехали и ничего не сделали, это потому что они не знают историю. 조선의 그 황당한 나라, 다 망해가는 나라를 이렇게 바꾸게 한 것은 기독교의 역사입니다. И династию Чосон могла только изменить те люди, христиане. 여러분 그 새마을 노래 알죠? 새벽종이 울렸네 새마을이. 그 새벽종이 무슨 종인지 아세요? И вы знаете ли один такой гимн? 옛날에요 교회마다 새벽에 다 종쳤습니다. 땡땡. 그게 새벽종의 시작이에요. Потому что раньше в каждой церкви по утрам давали такой звонок. 게으르고 가난하고 했던 민족을 깨우친 건 교회였습니다. И церковь это то место, когда они смогли разбудить всех людей, которые ленились и 이런 спали. 자부심을 갖도록 렘넌트들한테 그걸 체험할 수 있는 공간이 있어야 된다는 И 거예요. говорится, что должно быть такое место, чтобы наши ремнанты, смотря на это, могли гордиться. 그리고 집중의 뜰이 있어야 됩니다. И также нужно рамки для
오늘날 концентрации. 수많은 사람들이 영적으로 시달리고 삶에 시달려 있어 이들을 치유해 주시는 힐링할 수 있는 곳이 있어야 돼. И на этот день многие люди сейчас духовно страдают, и поэтому это должно быть такое место ради отдыха. 교회는 정말 이 시대의 등불입니다. И церковь, по правде, на эту эпоху это как маленький свет. 우리가 이런 것들을 잘 모르고 그냥 예수 믿고 구원받고 왔다 갔다 이것만 생각하면 안 되고요. 우리가 이 시대에 향한 하나님의 천명 소명 사명을 발견하고 기도해야 돼요. И не нужно просто говорить, что можно просто в церковь ходить, а нужно выявить небесное повеление Бога. 이래서 237 전 세계 그리고 병든 자들을 치유하고 렘넌트를 서밋으로 세우는 일들을 우리 교회가 감당해야 할 줄로 믿습니다. Я верю в то, что наша церковь будет нести такую ответственность, оживотворять людей, которые болеют. 이번에 WRC 우리 자체적으로 YRC를 할 건데 이것도 여러분들이 좀 마음을 담고 기도하면서 우리 후대들이 어떻게 준비하고 있으면 내가 어떻게 도울 건지 생각할 수 있기를 И 바랍니다. мы сейчас готовимся, ожидая ремнант-конференцию. Я желаю, чтобы вы молились. 오늘 광고 시간에 잠깐 아마 그 YRC 그에 대해서 우리 좀 안내를 할 텐데 한번 여러분이 마음을 담고 한번 봐주시면 좋겠습니다. И я желаю, чтобы вы остались во время объявления. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя. 이 시대에 교회를 회복시키는 일에 앞장서게 하여 주옵소서. И дай нам, чтобы мы всегда были впереди в оживотворении церкви. 민족이 완전히 무너졌을 때 이 민족을 새롭게 한 것이 우리 선조의 믿음의 영웅들이 있었을 줄로 믿습니다. Я верю в то, что были герои веры, которые могли поставить церковь. 우리가 그 믿음의 여정을 잘 따라갈 수 있도록 축복하여 И 주옵소서. благослови нас, чтобы мы могли идти по этой путешествию веры. 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. Аминь.